Сколько стоит переделать пиковский санузел под ключ без демонтажа сантехкабины? Такие запросы мы периодически берем в работу и выполняем, когда внешние стены нужно сохранить, а внутри все переделать капитально. Итак, на примере нашего объекта я сейчас расскажу, поскольку это все обошлось. Стоимость черновых материалов, включая оборудование, это водонагреватели, датчики протечки, обошлись в 300 тысяч рублей. Стоимость всех чистовых материалов, включая натяжной потолок и дверь и стиральную машинку, в 470 тысяч рублей. Стоимость всех наших работ, а их здесь мы проделали очень много, большой объем работ, 600 тысяч рублей. С изготовлением душевого поддона в строительном исполнении. Итого, весь ремонт под ключ заказчику обошелся в 1 миллион 400 тысяч рублей.